Народ для разврата собрался. Господи, боже мой. Прямо девочки с персиками. Добрейшего вам времени суток, мои хорошие, я вас категорически приветствую. Желаю вам хорошего настроения и солнышко за окошком. Вот нам оно здесь в Подмосковье сейчас очень необходимо. Ну, потому что неделю уже стоит вот эта хмарь сырая за окошком, барабанит дождик по подоконнику. Утро похоже на вечер, солнышка не хватает. Ждем, когда же все-таки наступит долгожданное бабье лето, хоть немножечко. Напоследок перед долгой зимой еще погреться на солнышке. Но почему-то оно никак не наступает. Ну, независимо от этого, я желаю вам хорошего настроения, чтобы мы, ну вот даже от нашего с вами общения сегодняшнего, получили хоть какое-то удовольствие, на что я очень сильно надеюсь. Но разговор у нас сегодня пойдет с вами о Наташе Королевой, ее супруге Тарзане. Да. И о той бомбе информационной, которую они вбросили на программе «Секрет на миллион». Ну так вот. После того, как я посмотрела эту программу с Лерой Кудрявцевой, какое-то у меня осталось такое послевкусие, знаете, мне как-то стало очень жалко вот этих вот людей, которые там ломали комедию, что-то они пытались изобразить, сделать из нас, естественно, дураков. Ну, а как же. Вот. И я почему-то вспомнила, как уходили наши звезды. Вот, как они уходили в тираж, так скажем, да? И какой у наших звезд, у звезд нашего поколения, был такой красивый закат. Кого угодно. Давайте возьмем Льва Лещенко. Ушел тихо, незаметно на покой. Где-то, конечно, появляется. Вот, но навязчиво не лезет, никаких скандалов не устраивает, связанных со своим именем, чтобы о себе напомнить. Не собирается менять пол, не женится на 19-летней. Как-то так все это тихо, спокойно у него прошло. Возьмем даже ту же Аллу Пугачеву, которая так со скрипом тяжело, но все-таки ушла. Тоже ушла на покой. Тоже без скандалов, тоже без этих инфовбросов, каких-то таких вот глобальных. Да, много кого можно вспомнить, кто вот так ушел красиво, оставив после себя такой легкий флер, да? Но не вонь, а именно флер приятный. Ну а что делать с этими звездами, с нашими современными, которые уходят в тираж, и уходить они туда не хотят категорически? Что делать? Наверное, только обсуждать то, что они нам выдают на гора. Вот то, что они выдали, вот о том мы и будем говорить. Ну, я хочу сказать, что кому, как не Наташе Королевой, знать, что такое скандал в тот момент, когда интерес к тебе пропадает. Она на этом уже достаточно давно держится, сидит на этом, так скажем. Вот. Она сама в интервью призналась, что первый у нее такой вброс был еще с Игорем Николаевым, когда они вкинули, она ему сама это предложила, закинули информацию для нас, для зрителей, что они расстаются, потому что у них какой-то настал период спада, и как бы уже и на концерты не так народ ходил, билет не так раскупались, популярность уже была не та. И после того, как был сделан вброс вот этой инфы, все, народ на концерты повалил, все стало замечательно, на какое-то время, безусловно. Ну, а потом все это дело опять сошло на нет. Потом ее расставание с Игорем Николаевым, ее вот это вот замужество на Тарзане, или за Тарзаном, как это сказать. Ну, в общем, вы поняли. Вот. И уж как они там худо-бедно прожили, но 20 лет они прожили, и вроде бы все бы ничего, если бы не вот эти вот скандалы, которые, ну, скажем, не так часто, но у них случаются. И случаются они, я вот так думаю, это мое сугубо личное мнение, только с их подачи. Только с их подачи и никак, ну, никак по-другому. Помните тот скандал с этими порнографическими какими-то фотографиями? Ужас, что там только народ не разглядывал.
который якобы достали из их телефона, уж из его, из ее не помню, но как будто бы украли телефон, там скрыли почту, и вот все это дело выложили в интернет. Мне так кажется, что это как раз вот их рук дело. Непосредственно, без их участия там не обошлось. Расчет был на то, что вот все пожалеют, какие сволочи эти хейтеры, какие они твари, влезли в личную жизнь, распространили такое на всю страну, да, и снова все побегут смотреть Наташу Королеву. Вместо этого ее просто за шкворник вытащили на белый свет, хотели лишить ее звания народной артистки. На концерты народ не пошел, она этим не заинтересовала, а моральный удар она получила, будь здоров какой. Но это ее не угомонило, не остановило. И прошлогодний вот этот вот вброс с изменой Тарзана, да, это был из той же самой корзинки. Ведь если отлистать на 30 лет назад вот биографию самой Наташи, ну, становится очевидно, что девочка прошла такую хорошую школу, что с 16 лет она тусит в шоу-бизнесе, что она делает заплывы в этот зыбкий такой коварный, бурный океан шоу-бизнеса. Вот именно в 16 лет мама в Киеве привела ее на прослушивание к Игорю Николаеву. Вот. И с бутербродами приперлась за кулисы, притащив с собой Наташу. И сказала Игорю: вы тут устали? Давайте, наверное, вы немножечко покушайте. А пока вы кушаете, прослушайте мою дочь. Вот. И пока Игорь жевал бутерброды, ему Наташа пела. Вот. И, видимо, допев до конца, дослушав до конца Наташу, да, у Николаева колпак и сдуло. И он ей предложил поехать с ним в Москву. И мама, смелая женщина, Наташу 16-летнюю отпустила. Людмила порывать никого не боится. И Наташа тоже оказалась не глупой, она тоже оказалась не дурочкой, потому что Игорь Николаевна поставила условие, что все будет. Вот. Но ты разведись, и все будет замечательно. Вот. Что влюбленный Игорь Николаев, и, конечно же, сделал. Он развелся, женился Наташей Королевой, правда, свадьбу они не играли, свадьба у них была дома, у Игоря их расписали дома. Вот. И со свадьбы пролетела Наташа как фанера над Парижем, но неважно, она добилась своего. И давая интервью, я это слышала, как она сказала, что про меня только не говорили, когда Игорь со мной 16-летний появлялся на этих на тусовках, и у Аллы Пугачевой, и у кого он только не был, он с ней был везде. И у Игоря Крутого, он ее уже познакомил со всеми, где он только не был, я говорю. И что только про меня не говорили, они все только одного не понимали, что мне это все по барабану, что про меня говорят. Самое главное, по тем результатам, которые у меня были на тот момент, я понимала, что я все делаю правильно. Я иду к своей цели, я этих целей, которые себе поставила, добиваюсь. И что бы они ни говорили, да мне на это наплевать. Я знала свое дело туго, и я это дело делала. То есть, понимаете, как бы она особо никогда и не чуралась вот этих вот скандалов, не обращала внимания на разговоры о том, что они будут говорить, кто они будут говорить. Ей на все на это было наплевать, ей нужен был результат, который она имела. И вот так же с этими скандалами. Ну, не прокатилась с этими фотографиями. Вот. Появилась измена ее мужа Тарзана. Но все друзья тогда говорили, их так втихаря, конечно, в открытую не говорили, что ну, подрабатывает он своим мерзавчиком. Подрабатывает. И Наташа в курсе, что он этим мерзавчиком подрабатывает. Вот. И отношения у них свободные. Причем про нее это никто не может сказать. Она нигде не замешана, ее никто ни с кем нигде не ловил. Ну, вот. А у него на лбу написано, что да, его можно снять. Прям только, естественно, за хорошую сумму. А женщин, способных заплатить ему сумму, там, я не знаю, с 5-6 нулями, уже в нашей стране к тому времени было предостаточно. Но когда он стал уже Тарзаном, не просто каким-то стриптизером из ночного клуба рядового, а мужем Наташи Королевой. Поэтому для них это не было ни секретом, ни тайной друг от друга, что они делают и как они делают. И что вот эта вот измена прям так вот прогремела для Наташи, да глупость все это. Глупость все это. Это был инфоповод и как себя повел Тарзан. Вот актер он никакой. Вот никакой. Просто ему хочется сказать, садись два. Как он выступил тогда, помните, прям я мужик. Вот я мужик, то, что я притащил к себе 2 баб домой и уложил их в койку, в которой с женой сплю. Вот я мужик. Ужас. Это сделал я. И отвечать за это я буду перед Богом и перед своей женой. Я отчитываться не собираюсь. Сказал это раз и навсегда. Дальше. Я в свои 50 лет являюсь мужиком на 200%. Простите за нескромность. Сколько же вам лет? 30? 40? 50? Почти.
38. Что вы говорите? Да. А вы значительно моложе выглядите. Вы мне льстите, проказница. Те, кто в этом сомневался, знайте теперь. Меня развели, да, вследствие своего сексизма, без всякой любви. Потому что любовь у меня одна. Это женщина, которая дана мне Богом. И никогда к нему не было никаких таких вот, не то что чувств, а отношений нормального. Ну, голая жопа это и есть голая жопа, по-другому к ней относиться нельзя. А тут ну просто, ну фу, ну какой мужик, в каком месте мужик? А потом вот от него мужиком даже не пахнет, ну не пахнет. Что-то это какое-то вот существо, безусловно, мужского рода, да? Но что это мужик, вот я сейчас только вот свое мнение говорю, я бы не сказала, несмотря на рост и фактуру, но не мужик это, не пахнет от него мужиком. И скандал этот прогремел с изменой, да, Тарзана. Самое интересное там было только то, что у Наташи якобы какие-то там драгоценности воровали. Больше ни для кого ничего интересного в этом скандале не было, потому что это не было ни для кого никакой там ни секретом, я говорю, ни тайной. Все и так это подозревали прекрасно, чем он занимается. Но дело в том, что, опять же, ну не дал никаких дивидендов этот скандал, не дал. Клип ее особо не пошел, перед премьерой которого этот скандал произошел. Вот. Ничего как бы в их жизни-то не изменилось. Может, пандемия тут свои коррективы, конечно, внесла, может, бог его знает кто. Но прошел ровно год, и нужно было что-то вбросить новенькое, что они сделали на программе у Леры Кудрявцевой «Секрет на миллион». Ссылочку вот здесь вот я вам оставлю. Вы не тратите свое время на все 3 часа, вот этой тягомотины сопливой розовой. Посмотрите вторую часть, вторую половину второй части. Вот там самое интересное. Ну так вот. Вот на этой программе совершенно неожиданно, неожиданно для своей семьи Наташа Королева объявила, что она является биологической матерью 2 годовалой девочки, которая родилась в Америке. Вот, и что она свою яйцеклетку подарила своему другу-миллиардеру, другу гею в Америке. Вот, и у них все получилось, и родилась эта прекрасная голубоглазая девочка. Ага. И что об этом не знал ни Тарзан, ни тем более ее мама. Угу. Уж мама тем более, конечно, не знала. Мама, которая держит руку на пульсе Наташи с ее 16 лет. Она, конечно, ничего не знала. И особенно, конечно, не знал Тарзан. Да, порадовала эта информация, что она подарила. Она подарила, но у них есть договор, вот, по которому эту тайну разглашать нельзя, но она ее разгласила. Вот. И как бы это очень дорого стоит, как она сказала. Значит, все-таки продала. Значит, все-таки продала, и вот они решили с Тарзаном второй раз срубить бабла по-легкому. Теперь уже на программе «Секрет на миллион». Но как они хреново все играли. Наташа еще более-менее. Но как хреново играл Тарзан. Боже мой, для кого этот театр Петрушки был устроен, непонятно. Вообще непонятно, но жалко было Архипа, вот который действительно, по-моему, ничего не знал об этих махинациях с яйцеклетками. И когда Наташа так готовилась, чтобы им это выдать на гора, вот эту новость, он сидел с таким лицом, на котором было написано: так, ну что вы еще отчудили, каких вы еще косяков упороли, дорогие родители, какой мне еще позор придется сейчас вынести. Вот. Ну, оказалось, что не такой позор, он выдохнул, когда она сказала, что она вот... И когда до него все-таки дошло, что она не рожала нигде там втихаря, а что просто она кому-то подарила свою яйцеклетку. Но Тарзан он рвал и металл. Он вскочил, он сказал, что все хотели, чтобы я здесь сейчас устроил скандал, а у нас будет праздник. А хотите, я разденусь? А хотите, я вот этот стол сейчас сковырну? Кому нужны эмоции? Могу даже раздеться здесь. Не Хотите? надо раздеваться. Почему нет? Зачем? Не надо. Да у нас праздник сегодня будет в семье. Так. Праздник в семье. Тихо, тихо. Могу нахрен стол этот сковырнуть. Достаточно эмоций? Вы думали, что мы будем горевать тут, что ли? Да вы угадали. Лера Кудрявцева сидела с таким лицом, как будто для нее это новые новости, что она понятия ни о чем не имела. Ну, в общем, это был такой театр бабы Фисы, я говорю, после которого просто осталось такое неприятное впечатление, как будто с тебя в очередной раз захотели сделать идиота. И почему они тоже отказывают нам вот в том, что мы можем думать, можем сопоставлять какие-то факты, да просто то, что у нас голова на плечах есть, и то, что мы не слепые, то, что мы все видим, что происходит. Ну так вот, это все было разыграно, мама порадовала, мама тоже напряглась по видеосвязи из Америки. Вот она маме сообщила, что она бабушка девочки теперь. Вот, но до того, как она это сообщила, мама напряглась.
Когда она сказала: мамочка, мне надо тебе сказать такую новость, и вот приятную такую новость. Мама напряглась, мама тоже уже чего-то от них ждет. Может, она скажет: я тоже что не знаю, что она сейчас выдаст. Но когда она сказала, что она бабушка, теперь-то, говорит, мамочка бабушка, бабушка-то выдохнула. Людмила порыбать никого не боится. Потому что она говорит: ну, это уже новость, она протухшая. Вот с таким лицом она и сидела. Уж эту новость-то, да, я знаю. Ну, а мама что, мама? Маме все нравится. Да, Люду все устраивает. Люда живет в Америке. Вот, Люда в 76 лет выглядит, будь здоров. Вот, всем нам желаю в 76 так выглядеть. Как живет ее дочь? Ее тоже устраивает. Она в интервью сказала: у меня замечательный зять. Ну и подумаешь, что он там изменил. Ну, было и было. Ничего страшного. Вот, зато, говорит, он мне, говорит, рисует картины. Да, он мне рисует картины. Он теперь, говорит, открыл в себе талант художника. Вот, и он рисует картины. Да, и показали, как Тарзан стоит практически голый у Мольберта, да, и что-то там рисует. Интересно, чем? Тоже, наверное, мерзавчиком. Ну, а чем еще? Это его профессия. Он приторговывает мерзавчиком. Может, и картины рисует тоже им же. Ну, не шурупу же им заворачивать, правда? Вот. Я вообще подозреваю, что это единственное, на что он способен. Вот. Что-то мне кажется, что у него обе руки левые, и больше, по большому счету, он делать ничего не может. Вот. Поэтому у мамы тоже все нормально. Мама всем довольна. Вот. Поэтому что я хочу сказать. Я, например, верю. Я верю в то, что она действительно продала свою яйцеклетку. А почему нет? И действительно, я говорю, девка, она харизматичная, она талантливая, она хороша собой. Почему нет? Ген-то хороший. Уж давайте так, вот если Мальков начнет торговать своими вот этими шустриками, да, живчиками, да, вот тут надо бить во все колокола. Просто запретить, наложить табу на размножение Малькова. А Наташа Королева, ну почему нет? Вот единственное, что мне не дает как бы так вот покоя, да, вот о чем я думала, это вопрос о том, что девочку будут воспитывать два папы гея. Вот тут как бы, я не знаю, как к этому относиться, правда, не знаю. Просто, наверное, воспитанием этой девочки будут больше заниматься тетки-мамки, которые этот миллиардер наймет для того, чтобы девочка росла. Вот, а он себя просто будет тешить тем, что у него есть дочь. Еще от Наташи Королевой с его генами. Но если только так. Все остальное, если в это глубоко задумываться, да, то это уже тема, наверное, для другой беседы. Ну так вот. И почему бы Наташе с Тарзаном не рассказать вот так на всю сторону? Да, мы решили поправить свое положение материальное. Я продала свою яйцеклетку, и сейчас вот у меня родилась дочь. Вот, и поплакаться на тему, как мне к этому относиться, и как у меня душа болит. А почему? Ну нет, почему нет? Вот эту тему не затронут, только рассказать правду. Но я думаю, что фурор-то был бы не меньше, чем вот то, что она сказала. И вот они вот разыграли вот этот вот весь балаган, театр. Непонятно для кого. Для, наверное, совсем людей, которые туго соображают, у которых башка не варит. Вот. А во всем остальном, ну что, информационный вброс, очередной скандал. Большинство, как вот я почитала, посмотрела, да, в это тоже не верят. Ну, не верят по-разному. Кто-то не верит, что она вообще это сделала. Я не думаю, что Наташа такая глупая, да, что она просто вышла и вот так вот все от А до Я и наврала. Нет, она прекрасно осознает, я говорю, она не новичок вот в этих скандалах в шоу-бизнесе, что если все это откроется, ну, это будет еще более грандиозный скандал, который уж ей точно на руку не пойдет. Вот. Я думаю, что все-таки действительно, да, это было то, что яйцеклетку свою она продала этому миллиардеру из Америки. Просто я не знаю, русскоязычный он или он американец. Не знаю, что-то я до этого не добралась. Вот. А все остальное обычный трэшовый скандал, причем такой дешевый, наигранный. Для кого-то, может быть, он кому-то интересен, этот скандал. А для нас просто такой проходной повод, чтобы поговорить. Не более того. И опять, наверное, тех дивидендов, которые... Ну как, они собрали, в принципе, это все у всех хорошо. И он ТВ огромные просмотры, да, на этой программе. И у Наташи, я говорю, не второй раз с Тарзаном просто денег заработали с этого скандала. Но он все знал, потому что по его реакции, судя, как он на это отреагировал, ну, плохой актер. Ну, прям, ну, никакой. Он даже для какого-то заштатного театра провинциального не пойдет, люди не поверят. Вот, мои хорошие, что я думаю по поводу этой ситуации. Ну, вот как-то так. Вот. Мы с вами пообщались, мы с вами поговорили, что вы на эту тему думаете. Вы мне, конечно, напишите. Будет очень интересно почитать. Вот. Что вы об этом думаете. Если не соглашаетесь со мной, то, конечно, не соглашайтесь. Пишите, тоже интересно почитать. Вот. А я думаю, вот именно так, что это
скандал этот наигранный, скандал этот в карьере Наташи Королевой не первый, что рулит там она башка, и она шея, а Тарзану что остается? Ну а что остается этой уже дряхлеющей жопе? Да, только играть по ее нотам, так как петь он не может. Вот. Поэтому вот так вот. Это мои мысли. Это мои оценочные суждения. Поэтому, может, где-то мои фантазии, которые, может быть, и к реальности никакого отношения не имеют. Но это так я думаю. Вот. Я с вами прощаюсь. Я вам желаю, как обычно, мои хорошие, пожалуйста, не болейте. Будьте здоровы. Берегите себя и своих близких. Обязательно мечтайте, обязательно загадывайте, планируйте. Вот. И чтобы все ваши загадочки, планы обязательно сбывались только так, как вы сами того захотите. И помоги вам Бог во всех ваших делах и начинаниях. Мои хорошие, мы с вами увидимся, услышимся обязательно. На этом все. Да, все, на этом все. Пока-пока. Ваша Розочка.